Okay, here we are, dear friends and saints in Russia and all over where people speak Russian. Welcome to this teaching on faith. Ну, здравствуйте, дорогие наши братья и сестры, дорогие святые в России, во всех других местах в русскоговорящем мире. Мы приветствуем вас на нашей очередной встрече, где мы будем говорить о библейской вере. Just prior to this teaching, we had a small conversation and we talked about socialism and the times that we are living. Ну, буквально несколько минут тому назад мы немного поговорили о социализме, социалистических идеях и о том интересном времени, в котором мы все сегодня живем. And our conclusion was the only hope is we get to know God deeper, we love Him more, and we trust Him with everything. И единственный вывод, к которому мы пришли в нашем небольшом разговоре, как раз и заключается в том, что единственным выходом из всего, что происходит, является наше стремление и способность познать Бога лучше, любить Его лучше, любить Его больше и уповать на Него всем нашим сердцем. And that's why we do this little Bible study, this seminar on faith. Именно по этой причине, друзья, мы с вами и делаем этот семинар, посвященный вере. I don't know how you go about this word faith, but in German, sometimes it's more vivid if we call it trust. Я, конечно, не знаю, говорит Хартик, нюансов русского языка, но в немецком языке, например, слову «вера» можно придать, может быть, больше динамики и жизни, когда слово «вера» заменяется словом «доверие». We want to learn to trust God with everything in our whole life. Когда мы говорим, что мы хотим иметь веру, это точно так же означает, что мы хотим научиться уповать на Бога и доверять Богу во всем, что касается нашей жизни. And today it will be very practical. Сегодня у нас с вами встреча будет очень практичная. Мы будем говорить об очень практических вещах. And you will face many challenges where you have to check your life and find out where you are and how you live. Я бы хотел бросить вам несколько вызовов, чтобы вы смогли проверить вашу жизнь в разных ее аспектах, то, как вы живете, какие приоритеты вы расставляете и прочее. Paul says, look carefully or pay attention to the way you live. Павел говорит, обратите пристальное внимание или вникайте в то, как вы живете. So we learned already that faith is a supernatural gift from God, and it comes by hearing the word of God. Мы с вами уже говорили о том, что вера – это сверхъестественный дар от Бога, и она приходит в нашу жизнь через слышание Божьего Слова. So it is a supernatural act of God to produce faith in us. Другими словами, требуется Божье сверхъестественное действие, которым Он производит веру внутри нас. But that does not mean that we are invited to passivity and we just wait patiently till God gives us this miracle of creating faith in us. Но, с другой стороны, это вовсе никакое не приглашение к бездействию и пассивности, когда мы просто можем занять такую позицию, что мы вот просто терпеливо ждем, пока Бог нас одарит этим сверхъестественным даром и произведет внутри нас веру. We read a piece of scripture in Hebrews chapter 4, please, and here just verse 2. Давайте с вами посмотрим на послание к евреям, на 4 главу, 2 стих. For unto us the gospel was preached as well as unto them.
it talks about the people of Israel when they were in the old days when they came out of the wilderness. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Итак, 2 стих. Ведь нам также, как и этим восставшим, кому восставшим? Это восставшим против Бога израильтянам в те времена, когда Бог вывел их из Египта, была возвещена радостная весть. Но им эта весть никакой пользы не принесла, потому что они не приняли ее верой, или еще чудесный синодальный перевод, который говорит, что они не растворили эту радостную весть верой. I said that it is a supernatural act of God to use the word, his word, to create faith. Я вам уже сказал, что это сверхъестественное Божье действие, когда Бог берет свое слово и благодаря этому слову производит внутри нас веру. But here in verse 2 we learn that the word that was preached to them did not profit them because it was not mixed with faith in their heart. Но здесь во 2 стихе мы с вами только что прочитали, что это слово, это благая весть, которая была проповедана евреям, не принесла в их жизни никакого плода и не пошла им на пользу, потому что они не растворили ее верой своих сердец. Obviously, it was their responsibility to mix the word that they heard with faith on their side. И из этого стиха нам становится абсолютно очевидным, что это было их ответственностью взять это слово, которое было им проповедано, и растворить это слово верой в своем сердце. So what does it mean to mix the word with faith? What does that mean? How does it look like? Итак, что же это такое? Растворить слово верой. Как это практически выглядит? Faith is the spiritual power which works in the heart of man. The Bible says, with the heart man believes. Romans 10. Вера – это сверхъестественная сила, которая работает в человеческом сердце. И об этом и говорится в послании к Римлянам в 10 главе, что сердцем веруют. To answer this important question, what does it mean to mix the word with faith, we turn to a very famous parable of Jesus. И для того, чтобы более внимательно рассмотреть этот вопрос, что практически означает растворить слово верой, давайте с вами посмотрим на одну из очень известных притч Иисуса. We find this parable of the sower in the three Gospels, Matthew, Mark, and Luke. But I want you to turn to Mark chapter 4. Мы находим эту притчу в Евангелии от Матфея, от Марка и от Луки. Но сейчас я хочу, чтобы мы все вместе открыли с вами 4 главу Евангелия от Марка, где говорится везде в этих местах о притче о сеятеле. And this parable is about the kingdom of God. Вся эта притча говорит нам о Царстве Божьем. And according to the teaching of the Bible, the kingdom of God starts on the inside in our own heart. И в соответствии с библейским учением, Царство Божие начинается внутри нас самих, оно начинается в глубине нашего сердца. And from there it spreads, and finally it will just cover the whole planet when Jesus comes back, and we have the millennium kingdom. Оттуда, из нашего сердца, это царство распространяется и будет распространяться до тех пор, пока не достигнет всей земли, пока не вернется на землю наш царь и не наступит тысячелетнее царствование. And this parable is given to explain how the word can and will produce fruit in our life. В этой притче нам очень просто объясняется, как Слово Божье может и должно производить плод в нашем сердце.
And as I said already, that faith is the one fundamental thing that creates victory and blessing and fruit in our life. Therefore, this parable is very important for our subject. И все предыдущие разы мы с вами говорили о том, каким великим благословением, по сути, является вера, которая рождает в нашей жизни победу над грехом, рождает многие разные благословения. Посему эта притча имеет такое гигантское значение. And in verse 13, Jesus says, if you do not know, if you do not understand this parable, how will you ever understand all the others? И интересно, что в 13 стихе Иисус подмечает, он говорит, неужели вы не способны понять эту притчу? Если вы не можете понять эту притчу, как вы сможете понимать тогда все остальные притчи? So that shows how central and how important this parable is for the life of a disciple. Что делает эту притчу, правда, очень основополагающей и центральной в жизни любого ученика Иисуса? So, as I said, it's about the heart of man and the word of God. Мы уже с вами сказали, притча это говорит о человеческом сердце и о Божьем Слове. And before the word can produce fruit, first it must produce faith, because faith will then lead to fruit and victory and changes and everything else. И когда мы говорим о том, что Слово здесь должно произвести плод, вне всяких сомнений, прежде чем Слово будет способно произвести плод, оно сначала произведет веру, и потом уже верой придут все необходимые изменения, победа и прорыв. So let's go straight to the explanation that Jesus gives to his disciples what this parable is about and what it means. Поэтому давайте с вами сразу устремимся к самому объяснению, которое Иисус дает этой притче. And in verse 14, the sower sows the word. И в 14 стихе мы читаем с вами: «Сеятель сеет слово». So the word is compared to a seed which is given to produce fruit. Обратите внимание, слово сравнивается с семенем, которое сеется и которое должно производить плод. And the word is sown into the heart, not mind, but heart. That is very important. Тоже очень важный момент, что семя это сеется не в голову, оно сеется в сердце. And then Jesus explains three main areas in our life that we have to take care of in order to make sure that the word is really producing fruit in our heart. И дальше в этой притче Иисус затрагивает три важные сферы нашей жизни, в которых нам стоит быть очень внимательными и позаботиться о том, чтобы слово могло произвести должный плод. And he speaks about hindrances that prevent the word to produce fruit. И он говорит здесь о тех препятствиях, которые мешают слову производить плод. And we have to understand these hindrances and we have to overcome them so that this word in our heart can remain and produce fruit. И для того, чтобы Слово Божье, это семя, могло удержаться в нашем сердце и произвести необходимые плоды и принести свой урожай, для этого нам стоит эти препятствия осознавать и их преодолевать. In verse 15, we hear about the first hindrance, and it says, these are they by the wayside where the word is sown, but when they have heard, Satan comes immediately and takes away the word that was sown in their heart. В 15 стихе мы находим следующее объяснение. Некоторые люди похожи на семена, посеянные у дороги. Как только они услышат слово, приходит сатана и похищает посеянное в них.
So our first idea might be, yes, the first problem is the Satan coming and stealing the word. Некоторые люди полагают, делают такой вывод, читая именно этот стих о том, что, ну, конечно, сатана приходит и все ворует. But of course, that cannot be the answer, because if Satan is responsible, then are we just victims or what? Но, разумеется, это неправильный вывод, потому что если все упирается в сатану, то мы тогда кто? Просто жертвы. No, we have to guard our heart. Proverbs 4:23. Guard your heart with all diligence, because out of the heart comes Но life. в притчах 4:23 Бог возлагает на нас ответственность за то, чтобы мы хранили свое сердце, потому что там написано: больше всего хранимого или с необычайным прилежанием и усердием охраняй свое сердце, потому что из него все источники твоей жизни. And the word of God says that we have the right, the authority to resist Satan, that he cannot come into our life and steal the word from us. It's our responsibility. Более того, Бог нам говорит, что нам была дарована вся необходимая власть, чтобы мы могли противостоять сатане и не позволять ему приходить и расхищать нашу жизнь. Другими словами, это все наша ответственность. And I see two different ways how to allow the devil to steal the word which is sown into our heart. Я вижу два способа, как дьявол обычно приходит и крадет из нашего сердца Слово Божие. And the first one I mentioned already, and we can just repeat it briefly. Об одном я вам уже говорил, но мы можем снова кратко об этом поговорить. If we don't believe that the word of God is the truth, if we don't treat it as the truth, then it's very easy for the devil to take it away. Друзья, если мы не относимся к Слову Божьему как к истине, мы не верим, что это и есть и истина в своей конечной инстанции, то тогда дьяволу будет легко прийти и это слово из-за нашего неправильного отношения у нас красть. This simple sentence where Jesus says, "Your word is truth," places a great responsibility on the believer, on me and you. Это, казалось бы, очень простое предложение, которое некогда сказал Иисус. Он сказал: «Слово Твое истина», на самом деле возлагает на нас, как на верующих, гигантскую ответственность. If the word of God is the truth, then I have to submit to the truth. I have to commit myself. I have to accept it. I have to bow down and say, I'm not God, but you're God. I'm not right, but you are right. This is our attitude. Понимаете, друзья, если Слово Божие и есть одна та самая единственная истина, это означает, что я должен ее принять, я должен перед ней смириться, я должен за нее ухватиться, я должен, в конце концов, перед ней преклониться и сказать: Бог, ты Бог, а я нет. И это твое слово истина, а не мои идеи. If we hold on to ideas that contradict the word of God, then we fool ourselves and the word will become of none effect. This is what Jesus is teaching. И смысл в том, что если мы, отвергая слово, продолжаем держаться за какие-то идеи, жизненные понятия, которые этому слову противоречат, то Писание нам говорит, так нам Иисус говорит, что мы таким образом обманываем себя, и Слово Божие не принесет в нашей жизни плод. And there are many areas where people claim to believe God, but in reality, they believe the wisdom of this world. И грустно, но факт, что есть много сфер в жизни тех или иных людей, где, несмотря на то, что они претендуют на то, что они правда верят в Бога, эти сферы их жизни контролируются мудростью человеческой. For example, many people believe that sin is just normal and it happens because we are human,
and there's no way to overcome sin as a lifestyle. This is what many people believe. В частности, многие люди верят, что, например, мы всего лишь кто? Падшие люди, и грех невозможно до конца никак победить и вырубить из своей жизни. Просто мы всегда будем грешить, и это абсолютно естественно. And they would point out, we are just humans and we are weak. But one day we will be totally changed in heaven, and then we will be really holy. И люди так размышляют. Они говорят, ну, мы всего лишь слабые люди, мы всего лишь здесь на земле живем, но вот такие, какие мы есть, мы бессильны справиться со своей падшей природой. Но вот когда мы попадем на небеса, там-то, конечно, мы все сможем, и там мы будем по-настоящему святы. But only someone who never really took a closer look to the Bible can hold on to this stupid view. Но, по сути, те люди, которые никогда не обращали пристального внимания на Писание, могут придерживаться такой точки зрения. So we must make sure that we really, in practical things, believe the word, we submit to the word, we commit ourselves to obey the word. Именно поэтому во всяких разных практических аспектах нашей жизни мы должны Слово принимать, мы должны этому Слову себя посвящать, и мы должны посвящать себя на то, чтобы быть послушными этому Слову. So let's look at the second possibility, how we allow the word to be stolen from us. Теперь давайте поговорим с вами о втором способе, как я понимаю, дьявол может воровать слово из нашей жизни. And this is when we don't commit ourselves to live in a practical way with the word in the way that God has commanded us to live with the word. Я верю, это происходит, когда люди не живут со Словом Божьим и не практикуют его таким образом, как Бог заповедовал нам это в Своем Слове, как Он этого от нас ожидает. I know we looked at this passage in Proverbs 2 already, but a little repetition would be good. Let's go to Proverbs chapter 2. Я понимаю, что мы с вами уже говорили и рассуждали над этим местом Писания, но давайте пойдем все равно в притчу во 2 главу, потому что нам не помешает освежиться. And this is a very important passage because in detail it explains our living with the Word of God. Этот отрывок по-настоящему важен, потому что он объясняет нам, как мы должны практически жить со Словом. In verse 1, it says, "My son, if you will receive my words and hide my commandments with you." Hiding the commandments. Первый стих говорит так: «Сын мой, если ты примешь мои слова и повеления мои сохранишь», или это еще один из очень удачных переводов, «сокроешь» или «спрячешь в себе». Remember, Jesus was teaching the word is sown on the surface of the heart, but then comes the devil and steals the word. Помните, Иисус учил о том, что слово попадает на поверхность человеческого сердца, а потом приходит дьявол, и он крадет эти семена. That's why David says in Psalm 119, "I have hidden your word in my heart, so that I might not sin against you." Я думаю, именно по этой причине в 118-м псалме Давид как раз-таки и пишет, и говорит: «Я сокрыл, я спрятал твое слово внутри своего сердца, чтобы мне не грешить против тебя, мой Бог». If the word is just on the surface, it's easy for the devil to steal it. But if it's hidden in the heart, he cannot steal it. Если семена Божьего Слова продолжают лежать на поверхности сердца,
пожалуй, легко предположить, что дьявол придет и оттуда их украдет. Но когда они попадают внутрь, когда они хранятся и сокрыты в сердце, тогда он украсть эти семена уже не сможет. So the word must be deeply connected and rooted into the heart of our being. Слово Божие должно прочно и крепко утвердиться и укорениться даже до самой глубины наших сердец. And that will not come by just Bible reading alone. И вот это вот укоренение, оно не происходит только просто потому, что человек читает Библию. And this is explained in the next verses, chapter 2, Proverbs verse 2 and 3 and 4. И это объясняется во 2, 3, извините, пожалуйста, и дальше 4 стихе в этой 2 главе притч. Can you please read verse 2 to 4? Здесь говорится: «Обратив свое ухо к мудрости и склонив свое сердце к пониманию, если будешь взывать о разуме и призывать понимание, если будешь искать его, как серебра, и разыскивать словно клад». You see here, it's the condition. If you do this, then something will happen. So it's our responsibility. Снова обращаю ваше внимание на то, что здесь содержится условие. Если ты будешь делать то или другое, то тогда у тебя будет соответствующий результат. Другими словами, ответственность за результат возлагается на нас. To describe the activities of verse 2 to 4, we could use words like commitment and diligence. И если подвести итог всем тем глаголам, которые Писание нас призывает здесь делать по отношению к Слову Божьему, то их можно подытожить 2 словами. Это посвящение и прилежание. These are 2 Старание. very fundamental principles in our Christian walk: commitment and diligence. И, кстати сказать, это вообще основополагающие принципы нашего христианского хождения. Это А – посвящение, и Б – старание, прилежание. I want to mention a few pieces of scripture which we probably will not read all, but please write it down and study them carefully. Сейчас я хочу вам упомянуть несколько стихов Писания, которые мы не можем сейчас с вами туда пойти и их рассматривать, но я хочу, чтобы вы их записали себе и чтобы вы к ним вернулись и изучили это как следует. This is 2 Peter 1, verse 5. 2 Петра 1:5. And here diligence is the key word. И прилежание или старание здесь является ключевым словом. First, he talks about all the things that have been given to us, what is included in the work of redemption, and then is how we apply it in our lives. And the key word is diligence. Это такой отрывок Писания, где Петр вначале перечисляет все те благословения, которые пришли в нашу жизнь благодаря искуплению, которое было даровано нам. А потом он говорит о том, что нам нужно сделать для того, чтобы это пришло в нашу жизнь. И ключевая фраза там «со всяким старанием». Then Deuteronomy chapter 17, verses 18 to 20. И Второзаконие, 17 глава, с 18 по 20 стихи. And this is the commandment of God to the king, how he should live in a practical way with the word of God. Там содержится заповедь, которая была дана израильским царям, как эти люди должны были обращаться со Словом Божьим каждый день.
And again, this involves much more than just reading from time to time a little bit. И вы сможете там легко обнаружить, что речь идет не просто о каком-то чтении по временам. Then another piece of scripture which we mentioned already, Joshua 1:8. Еще важный стих Писания, который мы тоже вам уже упоминали, это Иисус Навин 1:8. Which is very much connected to Psalm 1. И мы уже тоже с вами говорили о том, что этот стих из Иисуса Навина тесно связан с первым псалмом. And then Colossians 3:16, where Paul says, Также Колоссянам 3:16. Let the word of God dwell in you richly. Где Павел говорит, пусть Слово Божие вселяется в вас обильно. So these are just a few verses from the Bible which explains our commitment, our living with the Word of God. Это всего лишь несколько стихов из Писания, которые показывают нам о том, насколько посвященными мы должны быть Слову Божьему и как нам следует с ним обращаться. And And in Jeremiah 31, verse 33, is another explanation or a definition. What is the essential thing of the new covenant that God is promising here? И в Иеремии, в 31 главе, в 33 стихе есть еще одно описание того, что такое Новый Завет, к которому Бог нас призвал. And he says, I will put my law in their inward parts and write it in their hearts, and will be their God, and they shall be my people. Где говорится, что я вложу заповеди свои во внутренность их и напишу свои заповеди на скрижалях их сердец, и я буду их Богом, а они будут моим народом. So we see the initiative again is with God. He does something to us. He puts his law, which is not the Mosaic law by which we can achieve righteousness, but which is the will of God. He is putting the will of God into our hearts. Мы обращаем внимание здесь снова на порядок в плане того, что инициатива исходит от Бога. Он берет и вкладывает свои заповеди, свой закон внутрь нас. Ну, причем понятно же, что здесь не имеется в виду закон Моисея, благодаря которому мы должны достигать праведности, но именно понимание самой воли Божьей. And he will write it in our hearts. И дальше там написано о том, что это Бог, кто запишет эти заповеди в наших сердцах. And the result of this miracle is perfect relationship with God. He will be our God, and we will be his people, totally his, and we have unity, we have fellowship, we have a wonderful life together. Что в результате вот этого действия произведет идеальные взаимоотношения между нами и Богом, так что Бог будет нашим Богом, а мы будем Его народом, который живет в согласии с Ним, который живет с Ним в одном сердце. So God says he will write his words, his commandments, his will in our hearts. Итак, Бог говорит, что Он запишет свою волю или свой закон в наших сердцах. But then in Proverbs 7, verse 3, we read the commandment, you, please, you write the word on the table of your heart. Но потом, интересным образом, мы читаем с вами в притчах в 7 главе, 2-3 стих, да, где Бог нам говорит, это ты
на пальцы Божий закон навяжи и напиши на дощечке своего сердца. So if we look at this situation with our unrenewed mind, we could think, well, this is a contradiction. God says he writes his word in our heart. And then in Proverbs 7, he says, I have to do it. Then what? Is God doing it or I have to do it? What is wrong and what is right? Любой человек, который не имеет обновленный ум, он посчитает эти два разных стиха Писания прямым противоречием. Сначала Бог говорит, я вложу свой закон во внутренности, я напишу свой закон на скрижалях их сердец. А тут мы читаем, это ты возьми и напиши мои законы и мои заповеди на дощечке своего сердца. Many times rebellious people use this kind of seemingly contradictions to say, well, then it doesn't make sense to me. It's not logical. Более того, часто люди, у которых есть внутренний бунт, они как раз-таки используют такие, с первого взгляда, противоречивые вещи для того, чтобы дальше упираться и говорить, вся эта вера не имеет для меня никакого смысла логического. But when we are taught by the Spirit, then we understand it's not a contradiction. God writes his word in our heart when we do the writing. Но каждый из нас, кто знает Бога, он понимает, что Бог как раз-таки и записывает свои заповеди и свой закон на нашем сердце, когда мы вводим своей рукой, когда мы осуществляем сам процесс написания. This is the fundamental principle of the whole Bible. After God has accomplished the work of redemption, then it's our turn. We have to do something to respond, and then God will do something. Это основополагающий принцип Писания в целом. Сначала Бог совершил свое искупление, но потом от каждого человека требуется определенная реакция и требуются определенные действия. И только тогда Бог сделает со своей стороны еще нечто большее. So we have to write the word and write it on the table of our heart. Итак, от нас требуется, чтобы мы писали слово, чтобы мы писали его на дощечках наших сердец. So the next question is then, how do we write the word on our heart? How we do it? И возникает очередной практический вопрос. А как нам это сделать? Как я могу реально взять слово и записать его в своем сердце? The word heart is referring to a spiritual reality. It's not the physical heart, the blood pump. Разумеется, нам всем понятно, что когда Библия говорит нам здесь о сердце, она не имеет в виду кровяной насос физический. Речь идет о духовном сердце человека. So how do we do things in the spiritual realm? И как нам сделать какие-то необходимые действия в духовной сфере? The answer is found in Psalm 45, verse 1. Ответ можно найти в псалмах, наверное, в 44-м псалме. And there we read, my tongue is the pen of a ready writer. The tongue is the pen. 44-й псалом, 1 стих. «Мой язык – перо искусного писаря». Здесь говорится о том, что ручка, которой мы пишем, или перо – это наш с вами собственный язык. So we write by speaking. Человек пишет в духовной сфере, говоря. And it's not just speaking, but it's speaking into the face of God with confidence and commitment.
Но это не механическое говорение, когда я просто повторяю что-то. Это когда я говорю Слово Божие перед Божьим лицом в благоговении, благодарности и посвящении. When God established the first covenant, he was writing his will, his commandments on the tablets of stone. And this happened on the mountain of the Lord, where he called Moses to come. Когда Бог заключал свой первый завет со своим народом, свою волю, свои заповеди он записал на каменных скрижалях, на каменных плитах. И это произошло на горе Господней, куда Господь призвал Моисея. The mountain of the Lord speaks about the presence of God, and that is our task. We have to seek the presence of God, the face of God every morning, and there and only there the writing will take place. Итак, прообразом чего является гора Господня, куда был призван Моисей? Она является прообразом Божьего присутствия. И смысл заключается как раз в том, что когда мы попадаем в Божье присутствие, которое мы призваны искать каждое утро своей жизни, именно там и только там и происходит процесс записывания. So when we enter into the holy place and we seek the presence of God, this is where we begin to speak to him the word that he has given to us. И когда мы попадаем в Божье присутствие, и в этом когда мы попадаем в его в святое присутствие, и мы ищем его лица, мы ищем его самого, и только там мы начинаем, excuse me, I'm not finished yet, и только там мы и начинаем говорить слово перед его лицом. И так происходит процесс записывания. And of course, we do not speak the word of God to God because he might forget it, but because we need to be established in the word. И понятно, что мы говорим Богу перед Его лицом, Его собственное слово, не для того, чтобы что-то напомнить забывающему Богу, а потому что мы сами нуждаемся в том, чтобы в этом слове утвердиться. So this is how we do it. We enter the holy place by the blood of Jesus. We worship God. We honor him. We commit ourselves to him. We declare his truth about our life and his wonderful being with our mouth to him. Именно так это происходит. Мы приходим на святое место через кровь Иисуса и только. И там мы начинаем искать Божьего лица, мы начинаем искать Его присутствие. И там мы начинаем говорить перед Его лицом Его Слово. And we are not just repeating his words, but we mix faith, commitment, obedience to these words that he has given to us. И смысл в том, что мы не просто там стоим и механически говорим Его Слово, но мы в этот момент растворяем это Слово верой наших сердец. В этот момент мы смешиваем это Слово о нас самих, о каких-то Божьих обетованиях. Мы смешиваем его с нашим посвящением и с нашей благодарностью, и мы говорим это перед Ним. So we talk to him like this. With an open Bible, this is your word. This is what you say about yourself or about my future. This is the truth. I believe it. I take it. Мы стоим перед Ним с открытым Писанием, и мы говорим перед Его лицом. Мы говорим: Бог, это Твое Слово, это то, что Ты сказал о себе самом, это то, что Ты сказал о моей жизни, о моем будущем. И я верю в это, Господь, я принимаю это, я держусь за это. And I will see these wonderful things from your word in my life. I believe it. И я
и я доверяю, и я верю, что я увижу это прекрасное слово, которое я сейчас говорю перед тобой, осуществленным в моей жизни. And I have a right to expect and to experience these things in my life. И я имею право ожидать и переживать на практике, иметь это в своем личном опыте, вот это самое слово, которое ты оставил мне. A religious person will be afraid to say this. I have a right to see these things in my life. Религиозные люди будут испытывать смущение, чтобы сказать Богу, как им кажется, такие резкие слова. Я имею право на то, чтобы принимать и переживать это слово и твои обещания. And he would point out, no, we have no rights before God. It's all grace, and we cannot claim anything. И религиозные люди будут говорить, ты что, мы же все от Бога имеем, только по Его великой благодати разве можем мы на что-то претендовать? But this is false humility. Но это как раз-таки и лживое смирение. Because if God is faithful, then we have to take him by his word. Otherwise, we would not honor him. А раз Бог верный, мы должны Его ловить на Его слове. Не то чтобы ловить, но просто верить и доверять Его слову. Иначе мы тем самым будем проявлять неуважение к Нему. Let me give an example. There's a father, he promised his son, tomorrow we will go together to the zoo. Можно рассмотреть такой практический пример. Допустим, отец пообещал своему ребенку, что завтра они пойдут в зоопарк. Then next morning comes and the boy asks the father, are you sure? Do we really go to the zoo? А на следующее утро сын подходит к отцу и говорит, ты уверен? И правда пойдем? Yes, I know you promised it, but I'm not sure. Will you fulfill your promise? Да, ты пообещал мне, но я что-то не уверен, сможешь ли ты сдержать свое обещание. And I humbly ask you, please, can you do what you promised? Will you do it? Поэтому я со смирением умоляю тебя, Отец, пожалуйста, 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 сделай то, что ты пообещал. If this is a good father and a normal child, the child will never act like this. И согласитесь, если это добрый, нормальный отец и ребенок, который вырос с нормальным отцом, никакому нормальному ребенку не придет в голову вести себя подобным образом. But instead, the child will come to the father. Today we are going to the zoo. You promised it, and it will happen. I'm rejoicing. Но здоровый ребенок эмоционально подойдет к отцу с утра и скажет, сегодня пойдем с тобой в зоопарк, ты обещал, я знаю. Мы пойдем и хорошо проведем время. He will not say something like, I know I don't deserve it, and I'm not sure if you will fulfill your promise. And please, could you be so kind and do what you have promised? Нормальный ребенок не будет подползать на коленях к отцу и говорить, папа, я, конечно, знаю, я не заслужил этого всего, но, может быть, ты все-таки как-то соблаговолишь, и, может быть, мы все-таки пойдем, и, может быть, ты все-таки исполнишь свое обещание. No, the child is absolutely sure. The father said it, and he will do it, and I rejoice. Нет, ребенок здоровый эмоционально, он будет жить в уверенности, он знает, что отец исполнит то, что он пообещал, и он будет с нетерпением этого просто ждать. If God has given a promise, we cannot come and say, yes, if it is your will, please, would you be so kind? This is nonsense. This is religion. Друзья, если Бог нам уже что-то пообещал, Он дал нам конкретное обещание, нам не стоит приходить к Нему и бормотать, ну да, я знаю, я не заслужил, но может быть Бог, ты все-таки как-то. Это просто такая чушь, это самая настоящая религия. We have a very good example how to respond to the word of God in Hebrews chapter 13. Let's go there.
На самом деле нам дан прекрасный пример, как мы должны откликаться на Божье Слово, и мы находим это с вами в Евреях в 13 главе. Давайте с вами сейчас это откроем. In verse 5, Hebrews chapter 13, verse 5, in the, well, we can read the whole verse 5. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as you have. And this is the first part. 5 стих. Первая часть сначала. «Будьте свободны от любви к деньгам, довольствуясь тем, что у вас есть». And then we read, for he has said, I will never leave you nor forsake you. Потому что Бог сказал, продолжение стиха, «Я никогда тебя не оставлю и никогда не покину». Here we see an interesting thing. The writer of Hebrews, under the inspiration, takes a word that once was given to Joshua and says it applies to all of us who are children of God. Происходит интересная ситуация. Здесь автор послания к евреям под вдохновением от Святого Духа берет слова, которые Бог некогда сказал Иисусу Навину. And we have a right to take this word personal for ourselves. И он говорит нам, что это слово сейчас применимо к нам, ко всем, и мы имеем право, взять его и применить его лично к нашей жизни. And here we see a wonderful pattern. God has spoken, and then we have to respond. И мы снова видим этот очень понятный нам образ действий. Бог сказал, а теперь мы должны на него откликнуться, на то, что он сказал. Verse 6, so that we may boldly say, the Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. Так что мы можем с уверенностью говорить, Господь мой помощник, мне нечего бояться, что может сделать мне человек. If there's any word in the Bible which is a general description of his character, how he wants to deal with people, then we have the right to claim it, and we have a right to take it personal for ourselves. Итак, если мы находим в Писании какое-то общее описание того, кем является Бог, то, что универсально касается его характера, например, мы все с вами имеем право взять это и востребовать для нашей с вами жизни. We need the wisdom and the guidance of the Holy Spirit to do this. Нам нужна мудрость и водительство Святого Духа для этого, вне всяких сомнений. See, here it was a special word in a special situation given to Joshua, but the writer of Hebrews says this is a general promise of God for all his children. Но интересно, что, например, стих, который был сказан Богом конкретному человеку в конкретной ситуации, по какому-то конкретному поводу, автор под вдохновением Святого Духа говорит, нет, это применимо ко всем нам. We cannot do the same with any word which was given to in any situation to anyone. We cannot do that. Хочу вас предупредить, что мы не можем так поступать с любым словом, которое было сказано конкретным людям в конкретных ситуациях. Однозначно. When God promised to Abraham, your children will be like stars at the sky, you cannot take this to your own family situation. В частности, например, вы не можете взять обетование, которое Бог дал лично Аврааму и сказал, число твоих потомков будет как морской песок или как небесные звезды. Вы не можете взять это обетование и притянуть его, например, в вашу личную жизненную ситуацию семейную. But words in the Bible that express the character of God, the love of God, his faithfulness towards his children, we can apply to our own situation.
Но те слова, которые в общем говорят нам о Божьем характере, о Его намерениях и о Его воле, мы можем их взять и применить к себе. And you see here in verse 6, we may boldly say. И в 6 стихе, обратите внимание, там говорится, так что мы можем сегодня с уверенностью или с дерзновением говорить. With boldness is just the opposite of with doubts and with hesitancy. И понятное дело, что слово «уверенный» является антонимом или противоположностью таким словам, как неуверенность, как смущение. It would not honor God if we respond in a fearful way. Oh God, please let me see this goodness that you have promised to Joshua. Let me see this as well. But I'm not sure if you want to do it. Maybe you want to curse me like other people in the Bible. I'm not sure. I don't know. But I hope so. And please be merciful. This is stupid. Понимаете? А когда мы приходим к Богу, например, в каком-то страхе, в каком-то неправильном трепете, в каком-то лжесмирении, и мы говорим, ну, конечно, Бог, ты-то это Иисусу Навину сказал, а может быть, да, мне и стоит опасаться, а может быть, ты и не хочешь вовсе, чтобы я не был брошенным или не был оставленным, но, может быть, ты наоборот хочешь меня проклясть, как всех остальных неудачников. И ну, пожалуйста, Бог, ну ты, пожалуйста, смилуйся, ну, пожалуйста, пожалуйста. На самом деле это все очень неправильное отношение, это все просто ерунда какая-то. So we have to be bold and we have to be full of confidence. Yes, this is my God, and he will treat me and he will deal with me as it is written in the book, according to his wonderful character. Друзья, мы все должны быть полны дерзновения и уверенности и говорить спасибо тебе, Бог, за то, что ты поступишь непременно так, как ты пообещал, благодаря твоему удивительному характеру и верности. Okay. So we have to find words that apply to our life, apply to our situation, and we come boldly before the throne of God and we bring the word to him and say, this is your will. Your will shall be done in my life. Итак, нам следует всем обратиться к Слову, отыскать там с Духом Святым правильные слова и с дерзновением прийти к престолу благодати и перед лицом Его с уверенностью говорить, так будет сделано твое обетование, да и аминь. And we have to do this on a consistent, in a consistent way, again and again and again. And only by doing this, our hearts gets established and will be set free to trust God. И мы должны делать это раз за разом, периодически, часто. И благодаря этому тогда наше слово будет утверждено и укоренено в Его любви, и Его слово укоренится внутри нас. And by doing this, our heart is shaped and changed and comes into agreement, is able to trust God. Именно таким образом наше сердце будет правильно вылеплено и сформировано, и будет способным доверять и уповать на Бога. And then fear and doubt and insecurity will leave us and we'll become confident and full of hope and full of expectation for the wonderful things that are ahead of us. И именно таким образом нас станут оставлять наши страхи, сомнения, неверие, какие-то подозрения, и мы будем наполнены уверенностью, мы будем наполнены надеждой и радостными ожиданиями всего того, что Бог приготовил для нас.
So, to sum up the whole thing, after we have filled our mind and come in agreement with God, then we bring the word of God into his presence and we give our heart so that he can write by our speaking. Итак, вначале, согласившись со Словом Божьим, посвятив себя Слову, обновив свой ум, с этим Словом мы приходим в Божье присутствие, и там мы приносим Ему наше сердце, и мы говорим Его Слово, так что Он может это Слово записать на дощечках наших сердец. And the key word of this lifestyle with the word is diligence and faithfulness. We do it again and again and again. И как мы с вами уже об этом говорили, ключевым словом во всем этом процессе является слово «старание», когда мы приходим и мы делаем это снова и снова. And once we understand the problem in our life is in our heart, it's not with God, it's on the inside, in our heart, then we will be motivated to bring our heart and allow him to work in our heart by his word. И как только мы приходим к этому реалистичному выводу, что все это упирается не в нехотящего Бога, а все упирается в наше сердце. Все наши проблемы, они упираются именно в Него и в то, что там живет. Тогда мы будем иметь соответствующую мотивацию для того, чтобы приходить с нашим сердцем к Богу и позволять Ему снова и снова производить там свой труд. Many people try to make God answer their prayer while they come with rejection and fear of punishment and all kind of doubts. And this will never work. Видите ли, многие люди хотят получить ответы у Бога на свои какие-то молитвы, но при этом они ведь приходят к Богу с внутренним отвержением, с чувством неполноценности. Они приходят со страхом, что Бог их на самом деле хочет наказать, а не благословить. И они приходят из-за этого со всякими сомнениями и неверием, а так просто не работает. God does not answer our prayers because we are in need, but because we have a heart full of confidence and we trust him that he will show himself faithful. Потому что в реальности Бог отвечает нам на наши молитвы не потому, что у нас есть какая-то нужда, а потому что мы приходим к Нему с верой, и мы проявляем доверие и упование, и уверенность в том, кто Он такой, и в том, что Он обещал. As we already heard that God, to please God, without faith, it's impossible to please God. И мы с вами уже все это время как раз и говорим о том, что без веры ведь Богу угодить невозможно. And God is responding to the faith in our heart that he has created before. Но Бог откликается на веру наших сердец, которую Он и смог родить и созидать в нашем сердце. So this is the first part or the first area of 3 in the parable of the sower, which we have to take care of. Итак, возвращаясь к нашей притче о сеятеле, вот мы с вами и поговорили о первой сфере или о первом состоянии сердца, которое там упоминается в этой притче. When we commit ourselves to live with the word of God as he has commanded us, then he is free to produce faith in our heart, and then he will do what he promised he wants to do. Итак, когда мы принимаем Слово Божие как истину, мы посвящаем себя этому Слову, мы же относимся к нему соответственно, то тогда у Бога есть возможность поместить это Слово внутрь нас и родить внутри нас веру, которая и принесет все эти добрые плоды, которые мы все так жаждем увидеть. Okay, thank you. That's enough for today. In the next session, we will talk about the second and the third hindrance that we have to overcome so that God can create faith
and fruit in our life. Thank you. Но я думаю, на сегодняшний раз нам этого будет достаточно. В нашем следующем разговоре мы поговорим о втором и третьем препятствии, которые нам с вами также необходимо преодолеть для того, чтобы Бог мог родить и веру, и плоды в нашей жизни. So thank you. God bless you. Bye-bye. See you next time. Поэтому спасибо большое за внимание. Пусть Бог благословит вас. До следующего раза.